Всем привет! Вы на канале Тим Тимыч. И сегодня у Тамерлана киндер-сюрпризы, да? Открывай. Давайте я поудобнее поставим, да, поближе? Открывай. Открыть? Сам, да? Киндер-сюрпризы. Давай я поближе покажу. Ну давай бумажки. Такой киндер-сюрприз. Шоколад молочный, да? Что же там внутри? Открывать? У нас попалась, да, не коллекционная игрушка. Давай поближе покажу. Такой попался у нас лев. Такой вот львеночек. Попалась не коллекционная, да? Или это... Да, вот. И это вот идет косточка. Вышла. Сейчас, Тамерлан, подожди. Вот вся коллекция. Такой вот львенок. Вот вся коллекция есть. Мишка, крокодил. И это то ли бегемот. Все, да? Будем открывать этот мамба. Давай. Такая вот большая мамба. Ананас, кокос, тропикс. Еще здесь есть яблоко, киви и манго, апельсин. Давай открывай. Вот их раз, да? Два. Три. Четыре. Вот идет это ананас, кокос. Идет яблоко, киви. Давай еще. Это персик, маракуйя. И манго, апельсин. Будешь их пробовать? Какой открываешь? Вот этот. Яблоко, киви. Давай, половинку я, половинку ты, да? Держи. Вкусная, да? Класс, да? Яблоко. И это будем открывать? Давай. Столько конфеток, да? Давай я открою, давай.
Ух ты! Давай сейчас последний попробуем. Будем следующий, да, сюрприз открывать? Давай. На, половинку будешь пробовать? Это у нас с чем шло? Это манго и апельсин. Вкусная? Открывай следующий сюрприз. Надеюсь, попадется коллекционная, да? Открывай. Или помочь тебе? Самостоятельный, да? Давай открой. Давай, по бумажечке, да? Что же там попадется? Здесь на рисунке показан киндер-повар, а у нас киндер в кепке, да? Спортсмен. Ты прям что-то, сынок, по чуть-чуть отламываешь, да? Угу. Запутался. Сюрприз! Давай, открой. Ну, открывай. Что же там? Давай на стол так выставим, да? Не коллекционная, да, опять? Нам попалась вот такая вот юла. У нас была, да, уже такая? Здесь они вот разных цветов. Зеленая, желтая, синяя, красная. Вот, да, сама юла. Как там ее? Угу, давай. Ну, в общем, юла вот так вставляется. Ее вытягиваешь. И юла крутится. Давай, следующий, да? Что-то нам не везет, да, сынок? Думали, будет коллекционные с киндерами. Давай, открыть. Раз бумажка,
Давай 2 бумажка. 3. 4. 5. 6. 7. Ой. Да. Ой, падает, да? 8. Маме больше, наверное, интересно, что же там. Ну, как же это не торопится, да? Давай, открой. 1, 2, 3. Что там? Так, это что? Какой-то зонтик. И вот, наконец-то у нас последний, да, сюрприз. Сам герой, да? Киндер-сюрприз вот такой вот. Классный такой. Давай. На картинке посмотрим. Да, вот у него это у него шляпка вот такая. Так, правильно. Так, шляпка такая. Здесь вот в руках у него лейка. Так, как же ее? Ой! Смотрю. Сейчас тут лейка у нас. Вот лейка у нас здесь. В руках лейку, да, держит киндер. И в другой руке у нас трава. Так, а как она? Так. А, вот, все понятно. Вот мы собрали киндер. Это у нас киндер-садовник. Он поливает. Здесь урожай. То ли это огурцы, да, то ли просто какая-то трава. Держи. Вот они похожи, да? А также есть в коллекции, вот он сам вот киндер, который нам попался. А есть в коллекции киндер художник, киндер полиция, киндер так, киндер повар, киндер рыболов, пожарный, доктор, вот садовник и космонавт. Такая вот коллекция классная. Классные сюрпризы. Скажи бы, еще все коллекцию всю такую собрать, да? Да, лейка вообще суперская. Такая с цветочком. Мам. Да. Такая шляпка прям да, красивая. Привет всем!
Это, кстати, тоже классная игрушка попалась. Здесь так вот нажимаешь, у нее рот так двигается. И так косточку грызет. Рррр. Классный такой тоже. Вот наша вся коллекция, да? Понравились тебе сюрпризы? Всем говори пока-пока. Тамерлан, говори пока-пока. Ка-ка-ка. Говори всем, ставьте лайки мне, да? Говори, ставьте лайки. Это. Да, вот так. Ставьте лайки. И подписывайтесь на канал Тим Тимыч. До скорых встреч! Ка-ка-ка.